Наконец-то у меня уже появился первый гость. Да, сегодня в пятницу это Влад Дарвин. Привет, Привет. доброе утро. Доброе утро. Судборген. Очень рад видеть. Взаимно, очень сильно рада. Мы сегодня говорим о последнем звонке, кстати. Ты как праздновал? Как, как, как у тебя было это все происходило в школе? Ну, последний звонок – это всегда много подарков. Я пришел к тебе сегодня с подарками. А вот я смотрю, вот я, что -то... Я смотрю, у тебя сегодня такой немножко Spanish стайл, Да такая горячая латиноамериканская девушка, вот я для тебя специально привез из Барселоны настоящие кастаньет. Класс! Слушайте, я-то в этом году не доехала в Барселону. Да, это было целое приключение, я прямо но вот ты купил. чувствовал. Да. А и как ними по пользоваться? По-моему, они подходят под, под твой имидж. А помоги мне, пожалуйста, научи, как вот ними пользоваться. А, ты знаешь, я смотрел, как там местные девушки это делают. Это настолько виртуозно. Для начала просто держи в руках, уже красиво. Да, оно уже красиво подмойти. И еще я знаю, что э, ты трени тренируешь свою дикцию? Свою дикцию, да. И для того, чтобы ты не расслаблялась, я знаю, что тебе нужно... Поддерживать себя в хорошей форме. У вот тебя тоже конфета из Барселоны. Спасибо тебе большое. <смех> <смех> Очень приятно. Слушайте, дорогие мои зрители, вы знаете, Влад никогда не приходит с пустыми руками. Очень приятно. Спасибо тебе большое. Да, по поводу <laughs> последнего звонка. Для меня это было, конечно, событие номер один в школьной жизни. Серьезно? Я к этому, по-моему, дню шел все 11 лет. Я всю жизнь занимался творческой работой в школе, подбирал музыку под праздники школьные. И вот, наконец-то, 11 какого-то там числа, я э, подготовил э, всю музыку под школьный праздник, выпускной э, или последний, звонок, последний, да, звонок, звонок, последний звонок. Да, последний звонок. Да. Единственное, что я очень плохо понимал немецкий язык. И я специально для преподавательницы по немецкому языку приготовил на то популярное время песню Умварум группы тик так то Да, кто знает, о чем эта песня. Как оказалось, потом эта песня была с очень взрослым смыслом. Ну, хорошо, что только она это поняла. Я этого лично не понял. Но с тобой в классе училась Люба Юнак, да? мы с ней одноклассники. Мы с ней проучились достаточно долго, с пятого класса. А вы на выпускном с ней не вместе шли в паре, там же обычно по парам? Нет, в тот вечер не повезло, Люба была с другим а, кавалером. Но зато мы потом уже после института начали хорошо плотно сотрудничать, и мы на начали ближе общаться. Я знаю, что ты недавно отснял свой новый клип. Мы его посмотрели, но я знаю, что никто из зрителей его еще не видел, потому что это сейчас первая телевизионная премьера у нас произойдет. А, ну, а, на те -тел -тел телевидении. На тел телевидении да. по полноценно вот так вот виде видеоклип от начала до конца, да, действительно. Я знаю, что это целый сериал там отснят, да? Более того, я скажу, что некоторые люди, которые видели этот клип, не могли поверить, что... Мы действительно отсняли э, сериальные сцены. Они взяли они... какой-то готовый, а да? Они фильм? взяли какой-то готовый. Они меня все переспрашивают: это из какого фильма вы это все берете? Мы не можем вспомнить этих актеров. А то, что мы этих актеров за три дня до съемок клипа находили в авральном режиме, этого никто не знает. При этом вы там можете, друзья, найти очень много знакомых, известных лиц. Да. Да. Не пропустите. Давай сейчас презентуем, а потом обязательно об этом поговорим. Дорогие друзья, я с огромным удовольствием хочу вам презентовать клип «Три сестры», который посвящается всем тем, кто ищет в жизни любовь. Вот премьера на телеканале М1. Наслаждайтесь.